А вот и причина снятия мотора. Будем снимать, разбирать. Итак, рабочий день подходит к концу. Как итог, у нас снята постель, ГРМ. Почти открутил выпускной коллектор с турбиной. Снят маховик. Задний сальник. Вот, осталось чуть-чуть. Завтра повесим мотор на кантователь. И докидаем, расбросаем уже. И надо будет навести порядок, потому что тут что-то прям вообще жесть творится какая-то. Вот. Собрать инструмент. Разложить болты. Детали. Так что вот такой вот день сегодня.